меня в машине постоянно что-то стучит. Не понимаю, что это. Давайте проверим. Алло, Миш, я ни на что не намекаю, но твоя Стася сейчас стоит с огромным плечистым мужиком. Еще и в лосинах ловит. Короче, она не благочестивая женщина. Прошмандовка какая-то. Короче, здесь замена подруги. Михалыч, замену подруги сделай. Я сделаю. Спасибо. Михалыч, есть что выпить?